Костер снится к положительным переменам в личной жизни. Также подобное сновидение может предупреждать об опасности. Разжигать костер в лесу снится к проблемам со здоровьем. Сжигать в нем книги и бумаги к увольнению. Готовить на костре мясо снится к удачному завершению сложного дела. Греть руки у огня к получению прибыли. В комментариях напишите свой сон, и наш толкователь его расшифрует. Благодарим за просмотр. Подписывайтесь на наш канал.